Привет, меня зовут Назар Давыдов, человек, который вам нужен, особенно в Турции. Смотрите в этом выпуске. Полис, трафик, вот они здесь чаще всего. Сейчас, может быть, у меня, вот он, Хавалимани. Пока. Привет, друзья, меня зовут Назар Давыдов, человек, который вам нужен, особенно в Турции. И сегодня я хочу сделать полезное дело для тех, кто бывает в аэропорту Хавалимани вблизи от Анталии. Я снимал несколько видео на эту тему, так что можете зайти посмотреть. И бывая в этом аэропорту, ценить свое время, потому что может такое случиться, что друг или клиент может прождать вашей встречи больше, чем нужно, потому что вы застряли вот на этом осмотре. Вот смотрите, здесь раз, два, три, четыре подъезда, и вот в этот я вам не советую подъезжать, потому что я уже заметил, что в этих, именно в этом проезде чаще всего досматривают. Видите, они в синей одежде, вот там вот в белой форме, а это синяя полис, трафик. Вот они здесь чаще всего это осматривают. Вот сейчас я намеренно сюда заехал, чтобы можно было вот, вам показать, как это все выглядит на деле. Сейчас, может быть, меня не будут досматривать, а может будет досматривать. Вот в соседних 4 полосах никого не досматривают. Здесь, видите, почти каждого осматривают. Я, несмотря на то, что сейчас опаздываю, тем не менее, буду сейчас досматриваться. Сейчас посмотрим. Сейчас вот. И я сейчас вот покажу свои документы. Вот. Покажу свои документы и тогда уже буду ехать. Вам показывать. Обычно это происходит дольше. Но вот видите, я стал именно в эту крайнюю левую полосу, и у меня спросили документы. Это почти правило, я это заметил неоднократно, бывая здесь. Надеюсь, это видео поможет вам не опоздать на долгожданную встречу с родными и близкими в аэропорту. Вот он, аэропорт Хавалимани. От Анталии сюда еще ходит, очень рекомендую, трамвайчик. Ходит он где-то раз 15-20 минут, занимает время из центра, от Марк Анталии доехать до сюда, где-то по времени около 25-30 минут при хорошем раскладе, и никаких проблем нету. 500 и 600 автобус тоже ходит по двойному тарифу, обратите внимание. И вот здесь вы оказываетесь прямо возле одного из 3 терминалов. Здесь их 3. Надеюсь, это видео было вам полезно, друзья. Обязательно делитесь своими лайфхаками и замечаниями. Если у вас есть темы, которые вы хотели бы увидеть в моих видосах, обязательно мне напишите. Участвуйте в конкурсе, выигрывайте призы и подарки. Ну, вообще, будьте в хорошем настроении. Ну, наконец, просто чао, друзья. Пока. Пардон. Так, а это я приезжаю на что? Не знаю. Вот я оплатил проезд на парковку. Парковка бесплатная 15 минут, а остальное все уже за денежки.